Я не унижусь пред тобою. Ни твой привет, ни твой укор не властны над моей душою, зная мы чужие с этих пор. Ты позабыла, я свободы для заблуждения не отдам, и так пожертвовал я годы твоей улыбке и глазам. И так я слишком долго видел в тебе надежду юных дней, и целый мир возненавидел, чтобы тебя любить сильней. Как знать, быть может, те мгновения, что протекли у ног твоих, я отнимал у вдохновения, а чем ты заменила их? Быть может, мыслью небесной и силой духа убежден, я дал бы миру дар чудесный, а мне зато бессмертие он. Зачем так нежно обещала ты заменить его венец? Зачем ты не была сначала, какой устала, наконец? Я горд, прости, люби другого, мечтая любовь найти в другом. Чего б то ни было земного, я не соделаюсь рабом. К чужим горам, под небо юга я удалюсь, а может быть, но слишком знаем мы друг друга, чтобы друг друга позабыть. Отныне стану наслаждаться и в страсти стану клясться всем. Со всеми буду я смеяться, а плакать не хочу ни с кем. Начну обманывать безбожно, чтоб не любить, как я любил. Или женщин уважать возможно, когда мне ангел изменил. Я был готов на смерть и муку, и целый мир на битву звать, чтобы твою молодую руку безумец лишний раз пожать. Не знав коварную измену, тебе я душу отдавал, такой души ты знала ль цену? Ты знала. Я тебя не знал.